У меня пластик упал, убрала этот пластик и смотрю, я свет вижу. И я тогда уже начала пытаться пролезть, пролезла, как бы, и тут ребята уже начали бегать по над окнами, и я начала кричать, что я на месте, что я живая. Вот, и они мне помогли вывести оттуда с магазина. Ну как бы. Я вот тебе это, чья у вас есть поранення. Ну, не нема, спасибо Богу. Я только когда вылазила, поцарапала ноги, а так все жива полностью. Так что это чудо, реально чудо в самом эпицентре. И остаться живой это просто.